Лидер партии регионов Виктор Янукович. Regions, И я хочу привести эту фразу одного из героев Бебеля. Если хотите что-нибудь наблюдать из жизни, то зайдите к нам на двор. Есть с чего посмеяться. А технологии, они, ну, я вам скажу, в какой-то степени, ну, нашу жизнь, можно сказать, это такое развлекательное шоу для кого-то. А, ну, а для кого-то, конечно, э, можно сказать, смысл или... Э, Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці, які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка? Ну я, я пам'ятаю один з рядків франка. Пора для України жити. очень часто э, оказывались на сложнейших участках работы в отраслях, в различных направлениях жизнедеятельности, оказывались политики очень низкой профессиональной подготовки. И уже больше, чем 10 лет працюю с чиновниками, чиновником. Я кажу, в лес. И на кориду. Не, не, в лес. В лес, в дерьмо. Да, во, во, во. Я не знаю таких крутых в Белой Церкви, которых мы не найдем. Тюремный вот вот. это... опыт, вот в те времена, 68-70-е годы, это делает человека более сильным или это человека все же травмирует? Конечно, это человека э, травмирует, но э, закаляет, я бы сказал так. Но я в своей жизни давно уже ничего не боюсь, Евгений. сейчас в компании кампании одного слова, образно не сказал в адрес своих оппонентов. Я не буду много говорить, я могу сказать только одно, что он трепач. Нравится ему это или нет. Я, я кажу, говорю, что я должен повинен відповідати, повидать, что это оранжевые крысы. Вызывает этого труса на любые дебаты и трепоча. Лично я никого не оскорблял. Вот это знают все. Что я таких засранцев поддерживать не буду. Всей области, всей я тоже коротко скажу жителям Чернигов. Кировоградщины. Еще в эту неделю свято машина будивников. Еще не в неделю. И вот на авантюре далеко не уедешь. И мы, как говорят, уже приехали. зерные пенсии и зарплаты миллионы украинцев не смогли накрыть праздничный стол тимошенко в это время пускала на ветер на майдане сотни тысяч долларов мы все видели какие фейерверки и пляски устроили они на майдане в новогоднюю ночь Базарь, будешь ты. Я вот именно за Виктора... кандидатуру Виктора Федоровича. Я за него отдал свой голос. Я, сразу я горжусь этим. Что потому Виктор что он Федорович наш президент. И мы... Не, я полностью солидарен с мнением с товарищем. то же самое. Аналогично. Аналогично. Привет, М -м -м -м. Украина! И такая вот публика, чтобы собиралась, которая это любит, и снимали у себя, как ну как правильно сказать, <соркнут> нашли способ получать удовольствие. Поздравляем <соркнут> <Да соркнут> и, и детские, и пенсии, мам, и мамам. Мам. Люди, которые провели новогоднюю ночь без света и тепла, не могли дозвониться никуда. Ни в Кабмин, ни в секретариат президента, ни в жилищно-коммунальные конторы. Чиновники гуляли и пьянствовали. Страна, именно та, неимущая, жила совсем другой жизнью. По идее, чисто не за... А, шо? а что а шо нас привело? Самое главное, как говорят, чтобы эффективность была в итоге достижима. Я прошу, чтобы вы запомнили, как только я увидел Конституцию, авторство неизвестного, я сразу сказал, это будет противоречить правам человека в Украине, нарушению прав людей. А почему цей закон по социальным гарантиям голосовать вставанием руки? Вспомнил, знаете, фильм «Место встречи изменить нельзя». Слышали, как там, э, как его, Высоцкий? Жигло. Жигло, да, как он сказал. Баранку от вам, а не Шарапова. Но, как, как говорят, что с быка, что с козла. Молока немає, да? халыбык <laughs> бык все ж таки, це сила. Я вам скажу, это не балалайка. <смех> это... <смех> да, одна палка, два струна, говорят. Я хозяин вся страна. Вот, нет, ну, это все шутки. Десятки знаменитых, популярных и просто прекрасных... Людей сумели раскрыть свои таланты в городе у самого синего моря. Я хотел бы о некоторых из них сейчас сказать, это поэтесса Анна Ахметова. В эти дни празднуется 150-летие творчества Чехова, украинского, российского, этого прекрасного поэта, великого поэта. Антона Павловича Чехова. Село, какое было село, конченое, что ему осталось, все, все сейчас налаживается. А за два года премьерства, тем более, и, и все ощутили его хозяйственность. А на посту президента мы думаем, мы думаем что он проявит себя вообще. Я запропоновал, чтобы чемоданы, на которых сидели, выкинули. выкинули подали, а силы и працували. Мне не хочется, э, как говорят, капать соль на эту рану, потому что она действительно уже болит. Я вам скажу, мне больно, обидно. Я не дождусь, когда закончится эта избирательная кампания. Мы должны построить так нашу политику, чтобы через короткий период времени люди почувствовали облегчение. И смех, який я зараз від вас чую, він не здоровый. Не смійтеся над горем людей. Спасибо. Спасибо, до свидания.